الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله وربы Аллаха. Жизненный путь пророка, алейхиссалату вассалам. Когда мы изучаем его, мы получаем одну очень важную пользу. Это польза то, что мы учимся нравственности пророка, алейхиссалату вассалам. Ахляк, хулук, его благонравию и благопристойности. Описать нравственность пророка, алейхиссалату вассалам, вот так вот невозможно. Одним словом. Но Аллах субхану тааля поэтому сказал про него: «Ва иннака ля хулукин азим». Ты обладаешь великой нравственностью. Все. И Аишу, рады Аллаху тааля анха, жену пророка, алейхиссалату вассалам, спросили: нравственность пророка, нрав его каким был? Если это описывать, это очень долго. Она сказала одним словом: ты Коран читал? Ты знаешь Коран? Да? Вот его нравственность – это Коран. Воплощение Корана, все, что сказано в Коране, из приказов, запретов, побуждений. Пророк, алейхиссалату вассалам, это был живое воплощение Корана. Кана хулуку валь Коран, сказала она. Его нравственностью был Коран. Дальше, у рабы Аллаха. 7-я польза от изучения сиры. Мы знакомимся со знамениями, чудесами, которыми Аллах субхану тааля наделил своего пророка, алейхиссалату вассалам. Поддержал его знамениями, чудесами. Не веровали многобожники в то, что он посланник Аллаха. Они сказали: покажи нам знамение, если ты пророк, покажи нам чудо. Он поднял руку к месяцу, и раскололся месяц. Приблизился судный час, и раскололся месяц. Месяц раскололся на 2 половины, которые отошли друг от друга на большое расстояние, а потом они снова сошлись. Ну, конечно, тот человек, которому Аллах не дал гидая, прямой путь его сердцу, хоть и такое увидит, он все равно не уверует. И они не уверовали. Пророк, алейхиссалату вассалам, когда было мало воды, а люди нуждались в воде, чтобы пить и чтобы совершать омовение, он клал руку в сосуд, и начинала вода течь и струиться из-под пальцев его, так что напивались сотни людей, совершали омовение, сотни людей, и много-много других чудес, знамений, которыми Аллах поддерживал своего пророка, чтобы показать, что он есть истинный пророк от Всевышнего. Это, иншаллаху тааля, мы будем изучать в ходе наших худб. Дальше, о рабы Аллаха. Очень важно, 8-я польза, подумайте, что изучая сиру пророка, алейхиссалату вассалам, мы получаем что? Что его путь, вот это вот мизан. Его путь – это эталон, по которому нужно сверять все деяния. Вот ты смотришь, что делал пророк, алейхиссалату вассалам, как он себя вел. И сверяй потом все вещи сверяй по этому. Если соответствует этому, значит правильно. Не соответствует, значит неправильно. Поэтому Суфьян ибн Уяйна, рахимахуллаху тааля, он так сказал, пророк, алейхиссалату вассалам, сказал он: «Гуа аль-мизануль акбар». Это самый главный эталон, критерий, по которому сверяются все вещи. По его нравственности, по его биографии, по его пути. То, что соответствует этому, то есть истина. Что не соответствует, то есть ложь. 9-я, рабы Аллаха. Когда мы изучаем сиру пророка, алейхиссалату вассалам, задумайтесь об этом. Нам приказано любить пророка, алейхиссалату вассалам. Почему? Потому что он посланник Аллаха. Когда мы изучаем его сиру, его жизненный путь, когда мы видим его нравственность, когда мы видим его доброту, его милосердие, его прямоту, его честность, его надежность, мы проникаемся любовью к нему. И даже человек, который не любил его, когда изучает его сиру, он начинает любить его. Сколько людей было, которые ненавидели пророка, алейхиссалату вассалам? Ненавидели! Но когда они видели его, сразу менялось их отношение, они видели поведение этого человека. Известный сподвижник Сумам ибн Асаль, он говорит пророку, алейхиссалату вассалам, он говорит: Мухаммад, клянусь Аллахом, не было на земле лица более ненавистного для меня, чем твое. А теперь твое лицо для меня самое любимое из всех лиц. Это очень важная польза. А если ты любишь пророка, алейхиссалату вассалам, по-настоящему, значит, ты начинаешь следовать ему по-настоящему. И это ведет тебя ко всему хорошему.
Дальше, рабы Аллаха. 10-я польза, то, что когда мы изучаем сиру пророка, алейхиссалату вассалам, наш иман увеличивается. А если у человека вообще нет имана, если он неверующий, то он, знакомясь с его благопристойностью, его нравственностью, знакомясь с его жизненным путем, он становится верующим. Потому что очень много людей приняли ислам после того, как познакомились с посланником, познакомились с его благословенной жизнью. Далее, рабы Аллаха, 11-я польза – это то, что когда мы изучаем сиру пророка, алейхиссалату вассалам, это нам помогает понимать всю религию. И акиду, убеждения, и поклонение, и вопросы нравственности. Потому что его жизнь – это было практическое воплощение этой религии. И, наконец, последнее, о рабы Аллаха. 12-я польза от изучения сиры пророка, алейхиссалату вассалам. Его сира, его биография, она манхадж. Она есть путь, она есть программа для каждого мусульманина и для каждой мусульманки. Программа жизненная, чтобы твоя жизнь была благородной в этом мире и счастливой в вечном мире. И вот на этой сире, на его биографии пророка и его сподвижников нужно воспитывать поколение, воспитывать наших детей. И тогда это будет благословенное поколение, и возродится ислам. И воспрянет. А когда начинает молодежь читать, вместо того, чтобы учить, изучать сиру пророка, сиру сахаба, читать биографии разных никчемных людей, то тогда что происходит? Тогда искажается их акида, искажается, извращается система ценностей у них, нравственность у них становится распущенной. Поэтому как мы нуждаемся с вами в том, чтобы вернуться по-настоящему к изучению сиры посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и его сподвижников. И мы просим Всевышнего Аллаха, чтобы Он сделал для нас благословенным, мубарак, изучение биографии нашего пророка, алейхиссалату вассалам, и чтобы Он сделал это полезным для нас и для исламской уммы. Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад, кама саллейта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим, إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.